Всем привет! Снова с вами Варвара, эксперт чистоты сети прачечных стирка.com. Сегодня с вами будем стирать вот такое огромное макраме панно. Основная задача при стирке такого панно – сделать так, чтобы не запутались вот эти нитки. Для этого мы будем использовать вот такие пластиковые хомуты. Делим наши веревочки на равные части, стягиваем хомутами через каждые 30 сантиметров. Затягиваем туго. Для коротких веревочек используем хомуты меньшего диаметра. Так нити не запутаются во время стирки. Если панно на жестком креплении, перекидываем его на мягкий шнур. Мы закрепили все нити хомутами, теперь кладем в стирку. Используем специальные салфетки для сохранения цвета при стирке. Средства используем для цветных тканей. Стираем при 40 градусах. Берите наши советы в свою копилку, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.